Чтобы мне были здоровы, доброе утро, здравствуйте, снова экспериментальная кухня в утреннем шоу «Ранок на съеданок». И у нас, вы знаете, неделя еврейской кухни, мы готовим здесь то, что ты дома такое не приготовишь. Очень вкусные у нас были самые разные блюда, сегодня мы тоже делаем очень что-то интересное. Это интересное мы можем делать только потому, что МКФ кафе позволил вам здесь им все вот это вот делать. И что мы будем сегодня готовить, как ты думаешь, а я тебе, конечно же, расскажу, мой дорогой. Мне моя тетя Циля говорит, Абрамчик, ты такой нафаршированный, как перец. Я такой стою себе и думаю, неужели только перец можно фаршировать? И мы решили, что сегодня, дорогой, мы будем фаршировать помидоры. А фаршировать мы их будем, ну, как обычно, чем-то необычным, ты же знаешь. Смотри, берем мы апельсин, лимон, банан и клюкву. Берешь нож, берешь помидору, вверх помидорки мы аккуратно срезаем. Серединочку аккуратно выкобириваем ложечкой. Только аккуратно потом серединочку можно еще где-то использовать. Берем лимон, берем апельсин, берем банан и всю серединку, что есть там, мы выковыриваем и бросаем в нашу помидорку. Вот так и получится фаршированный помидорчик. Сейчас снимаешь? Я же тебя просил такого не делать. И лимончиком просто сверху мы немножечко, немножечко, ну совсем прямо таки, знаешь, чуть-чуть поливаем лимонным соком. Не знаю как тебе, но мне, ты знаешь, выглядит очень даже таки съедобно. Смотри, теперь мы берем крышечку от помидорки, закрываем ее. Ну вот и все, вуаля, фаршированный помидорка готова. Будем это все пробовать, мой ты золотой. И снова веселая история еврейского народа. Лиза, а что правда, что ты отдал все деньги бандитам? Да, конечно, правда. И представь себе, они мне засунули паяльник, на живот поставили утюг и все это подключили в розетку. Ну и что, и ты сразу все отдал? А нет, я ждать буду, пока свет накрутит. Ты что, с ума сошел? И как заведено у нас, ты знаешь, мой ты золотой. Это все я должен сейчас попробовать и рассказать тебе, вкусно оно или не вкусно. Я сейчас попробую и, конечно же, расскажу. Я даже не знаю, нравится оно мне или не нравится. Оно интересное, ты знаешь. Лимон дает кислинку, банан дает сластенку. Слушай, третий раз. Третий раз я это все пробовал, но как его охарактеризовать, я не знаю. Была бы здесь тетя Цилия, я думаю, она бы мне помогла. Пять раз. Пять раз я пробовал это все. И ты знаешь что? Я его доел, оно мне очень понравилось. Запомни, помидора фаршированная бананом, клюквой, апельсином и немножко полита лимоном. Очень даже интересно я запомнил. Не знаю. Відчуває не салат такой хороший, Ну не знаю что. Банан есть. Это какой-то ещё фрукт. Тут ще типа апельсина. Смакуешь? Да. Хорош. Вкусно. Значит, да, очень вкусно. Ну что здесь? Значит, бананчик. Вот чувствую. Потом что? Помидорчик. И так, это... Что это такое? Какая-то ягодка. Ну не пойму какая. мастинка по-моему. не. Мандарин, помидор и банан. Еще вот вот... Что-то такая, я не знаю. Что то очень кресло. знаешь, разные были передачи, но чтобы так долго я не мог определить вкус того, чего я сегодня приготовил, я не мог, наверное, и ни разу. Очень интересно сегодня у нас получилось. Неделя экспериментальной кухни, я тебе серьезно говорю. У нас немножечко таким еврейским акцентом, чтобы вы не все были здоровы после того, как вы вот это все будете кушать. Ранок на снеданок, М-кафе. До завтра, дорогие же вы мои золотые.